Останнім часом у Черкасах відновились випадки труєння собак. Так звані догхантери розкидають отруту на вулицях міста, де безпритульні собаки підбирають їх. Далі сценарій розгортається просто жахливо. Тварини помирають довгою та страшною смертю. З такими випадками стикнулись містяни, що дуже їх обурило. Власне, дії таких людей є безґрунтовними з усіх точок зору. Адже в місті є комунальна служба по вилову безпритульних тварин. Також у Черкасах є декілька організацій по захисту тварин, зокрема, організація друг. Ну, конечно, мы как волонтеры-зоозащитники очень негативно относимся к подобным случаям, поскольку, во-первых, с моральной точки зрения это абсолютно неправильно, во-вторых, это противозаконно. В Украине за такие действия должны накладывать либо административный штраф, либо даже садить человека в тюрьму. То есть такие действия являются абсолютно негуманными и характеризуют наше общество с очень нехорошей точки зрения. Организация «Друг» создана в 2007 году. И уже на протяжении 8 лет мы занимаемся развитием зоозащиты в нашем регионе. В первую очередь мы помогаем бездомным животным. То есть мы находим им новый дом. Мы проводим программу стерилизации для уменьшения, гуманного уменьшения популяции бездомных животных в Черкасах. И по сути развиваем гуманное отношение людей к собакам и к котам. Чем сприворачивается вы, за кемы то коммунальными службами, место В первую очередь организация друг заботится о городском приюте, который является коммунальным. Он создан на базе службы чистоты, то есть мы тесно сотрудничаем с этой службой, поскольку служба отлова, она является частью службы чистоты, как коммунального предприятия. Также мы тесно сотрудничаем с городской властью, потому что, допустим, в 2009 году, когда создали приют, это была как раз помощь городской власти. В принципе, мы стараемся сохранять такое тесное сотрудничество, поскольку эту проблему все-таки в оригинале должна лишать власть, а не только волонтеры. Поэтому да. Найчастіше випадки отруєння собак відмічались у районі 700 річчя, а також на митницю у районі школи номер 34 За словами тваринозахисників, вони залишились наодинці з цією проблемою, адже правоохоронці закривають очі на жахливі дії до хантерів.